Павел Чикин. Давайте поаплодируем. Обязательно. Все что сказали? Нынче темень и мокрый снег. Валит и валит, сука, кутает в пелене разлука. И хотеть тепла не такой уж грех. Купает вычурно и прям с головою в городе М антигерои. Пена дней. Дней таких одинаковых и таких суровых, но вполне для Москвы обычных. И, как водится, в кайфе бычьем мы работаем с тем, что есть. А ничего уж почти и нету. И, наверное, только поэтому хлеб наш насущный дай нам днесь. А твой звонкий и радостный смех услышу ли еще, или не тем грежу? Да как любой москвич, да и ладно, как и любой приезжий, не увидит новых вагонов на зеленой замоскворецкой ветке. Точно так, как не встретит бомж томный взгляд роковой кокетки. Хоть и трудно, но знаю, хватит множить чат обещаний, никогда не смогущих сбыться. Хватит пить уже, чтоб в конец не спиться, даже если совсем, но никак не спиться. И пытаться держаться, держаться за ветку, ветку хрупкую, ветку твоих самых ласковых в мире глаз. Так бывает один только раз. Бьет же, сука, любовь. Больно бьет. Но ведь так удивительно метко. Какофонический сад дальних и близких станций. Вкус апельсиновых леденцов. Брошу к ногам твоим 1000 лучших Франций. И самым великим стану из глупцов. Украсить бы губы твои каплями Сен-Жермена, валяться б вдвоем в траве и обсуждать птенцов. Но в вихре событий текущих иду один и жую дрожже. На этой застывшей гуще не погадать уже. Я пью до дна за красивых баб, когда бы и где бы я не был. Кому-то пойдет и баба-земля, а мне нужна женщина-небо! Ребята, ну и, простите, предисловий от меня, как и ожидалось, не последовало, потому что я не поклонник предисловий, но тут такое дело. Пока ждал своей очереди, написал стихотворение, куря на лавочке. Как закрывающему, я думаю, позволите.
Да, да, да. Спасибо. Только что, правда, экспромт. Довели до ручки, проклятые сучки, и могучей кучкой мы пытаемся справиться. Жаль, что негде оправиться. Жаль, что не с кем отправиться в путешествие вечное этим пламенным вечером. Рядом Клемль, товарищи, и ваш взор понимающий. Мы оценим спанганчика. Ешь борщи и гаси пожарища. В ступе носки полощи и прости, но найти нас не сможешь. Ищи, свищи. Браво!